Послушаем, как звучит AC/DC на такой вот крутейшей аудиофильской системе с грифонами, кефами, аудиофильскими проводами, гармонизатором звука и даже басовыми ловушками. Но прежде мы размагнитим диск. Для этого откроем крышку ультра клей-рифера, поместим туда диск и жмем красную кнопку. И только теперь вынимаем его. Откроем лоток и вставляем уже полностью очищенный от электромагнитных полей диск. Закрываем. Жмем кнопочку play.